Доброе утро, Кировоград! Доброе Сегодня для вас готовят Андрей Флоренко и Аня Дёточка. Готовить для вас мы сегодня будем постный борщ пост у нас еще здесь впереди. Точнее, у нас Саня, сколько у нас еще осталось недель? До 12 квитней еще до 13. Поэтому мы будем готовить очень вкусный борщ, который практически ничем не отличается от обычного, стандартного, который мы привыкли готовить у себя в кухне каждый день, который не постный. И, соответственно, каждый из сегодня присутствующих это сможет, в этом сможет спокойно удостовериться. Итак, для этого нам понадобится. Пошел. Овощи, картофель, морква, капуста, цибуля, частные креветки на ягодицы больше. Зелень, зелень, можете нам будь-який смак, петрушка, у нас сегодня про и Андрея любимый чили. Также для этого потребуется приправка. какие сегодня у а, Собственно говоря, приправ использую минимум. Это обычная кухонная поваренная сорт. Это, Это паприка которая после поездок в Будапешт в очередь не пристрастился. Она нам добавила для борща интересного аромата, цвета и вкуса. Собственно говоря, если можно назвать приправами, это томатная паста, так сказать, растительное масло, само собой разумеется, для зажарки и фасоль. Собственно говоря, дальше будем рассказывать уже по ходу нашего сегодняшнего действия. Так, напоминаем еще раз, что сегодня мы готовили постный борщ. По времени у нас это заняло несмотря на обещанные 40 минут. Это заняло около часа. 4-литровая э, кастрюля постного борща. Под нижним расценком обошлась 50 гривен.